Ой. Так, сколько времени? Ага, уже пора вставать. Так, кирка, хлеб, меч на всякий случай, видимо, и шлем. О, друзья, вы же тут. И всем привет, друзья. И это мое новое видео. И поскольку мне сегодня надо идти на работу, я хочу впитать в шахту. Так что я уже собрался, в принципе, оружие. Я думаю, мне зачем туда и брать. Так что... Жалко, конечно, что у нас в деревне шахты не То, что... Того, короче. Ну, придется, короче, копать той дожди. Я хочу сказать, копать свою. А это что такое? Это что, какая шахта? О, шахта! Надеюсь, я там найду уголь и железо, чтобы продать его потом. Шахта, да. Золото! Редстоун! Алмазы! Изумруд! Что? Желе. Откуда бы тут изумруды, алмазы? Железо, золото, все. Лава. Так. Я сейчас тут разгораюсь. Еще алмазы. Еще алмазы. Ой, еще рисун, ну Еще алмазы. И еще алмазы. Так. Надо быстренько все собрать. Пока жители не узнали, что тут есть шахта. Бо я пока рад, что, мне кажется, они э, придут э, на крык. А тут а вот такое. Так что надо быстро все добывать. Неожиданно, конечно же. Обалдеть. Я и не знал, что у нас э, в деревне есть такая шахта. Я теперь миллионер. Ура. Я теперь миллионер. Так. Я все добуду все до последнего алмазика или угля до последнего. Я добуду все и пойду у мэра сколько мы можем и изумрудик дать за это. Да, вообще идеальная идея. Так. Запись, я думаю, останавливать не буду. Мало я еще что-то найду, а камеру буду долго включать настраивать так. Факел, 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 факел. Я я Не Я можем его отрезать? Не, не можем, ну ладно. Оставлю сюда его. Просто еще один изумруд. У меня уже пять изумрудов. Захвата, чтобы... Ну... Сейчас хорошая, короче, купить. Киду я кусь вкусную. вкусно. Так. Или свой магазин построить. Или какую мебель купить. Так. Багато что тут угля. Я знаю, я его добуду, щоб потом на охоту пить за животными. И если я смогу когось знайти, найти, то буду жарить на этом угле. Так. Так. Так, стоп, Це что такое вообще? Я все сначала не заметил. Что это? Медная руда. <coughs> Прикольно. Добуду. Не видел никогда такое. Золото. Ну, обалдеть просто. Я хотел свою шахту там накоп... выкопать. Э -э -э проход туда сделать платным, чтобы жители могли же в хорошую шахту заходить. я получил м -м -м, хорошие ресурсы. Ну, блин. Надо лаву закрыть. Ну, точнее, на ресурсы, а изумруды. Вы не вы туда заходите, копаете, и не даете изумруды. Наверное, чтобы даже лучше, чем хотим. Семь изумрудий и куча всяких ресурсов дорогих. Так, просто... А! Нет, жить! Ай, больно! Ай! Ай, больно! Надо в воду бежать. А, ну ладно, я уже э -э -э, потух. Так вертаемся и застраиваем. Ням. А це я богатый буду просто. Я себе просто новую мебель идеально куплю просто. Так. Я все до последнего угля заберу отсюда. И еще, и еще чуть не пропустил и... лазурит. Надо, пожалуй, простроиться вот сюда. Так. Опа. И алмазики. Просто мои любыми алмазики. Все. Так, тут точно ничего А, у все золото и железо, обалдеть. Чуть не пропустил. Так, ну... Вроде бы усы забрал. Ну все. Так, обалдеть. Это у меня э, ресурсы для продажи. Теперь. Ну, изумруды я, конечно, себе оставлю. Так. Давай, давай еще раз. Ну, там еще раз эти руды появятся. Потому что это очень маленькая высота. Не может тут такие, не может тут такие руды появиться. Так. Так что... Осторожно отсюда убегаем. Все, убегаем. Убегаем в дом, в дом. И сразу закидываю печку, переплавить руду чтобы мазли так было лучше, ну, в том смысле, дороже, можно продать. Так. И алмазик я выложу и сюда. Все. Так, подожду, пока она доплавается и включусь. Все, она уже доплавилась, но уголь я не буду продавать. Блин, уже темнее, надо быстрее шадонарить. Так, быстро, быстро, как она стемнила. Так, надеюсь, мэр не разведите на... что так вам по Мэр, мэр. Ээ, мэр. Ты мне не Ты мне не можешь дать из-за... Ну, дать езону руды, за то, что я накопал в шахте. Ну, удиви меня. Что ты мне можешь дать? Так. Ну, ос, о-с, о о И вс, я кажется медленно, непонятно руда. Ого, ты где-то нашел вообще? Сейчас дам тебе изумруды. О, обалдеть! Два стака изумрудов? Ну да, это дорогие руды. Тем более в нашей деревне их не хватало. Обалдеть. Ладно, я пойду один. Обалдеть, друзья, вы... Ой, так, я, на насколько богатый. Обалдеть, друзья, вы собачили вообще? Просто, хотел покопать шахту, пришел копать, хотим накопать шахту себе. И получив два стака изумруди фактически бесплатно. Просто покопайся в шахте. М -м -м. Обалдеть. Мне не так никола не везло. Сложу их в свою... А если б я еще алмазы не продав, что было бы, если б я алмазы продал? Обалдеть. Мне не так никола не везло. Ну ладно, друзья, уже тем... стемнило, ночь настала. Думаю, на этом можно прощаться, друзья. И всем пока, друзья. Всем удачи.